Я сижу под дождем, на часах наблюдая за стрелочкой. Если счастье большое, то двигаться будет с трудом. Я открыл для себя совершенно закрытую девочку. И она умудрилась внутри меня выстроить дом. Куча окон без штор. Так светло, что душа распускается. Если спать, то нужна обязательно маска для сна. Не могу передать, до чего же мне все это нравится. Когда в сердце уходит зима и приходит весна. И она босиком очень бережно ходит по лоджии. Очень так недоверчиво, тихо, без всякой молвы. Изучает все фильмы, все книжки и ищет похожие. Проверяет, кем был архитектор моей головы. Если в жизни встречаются люди, что сразу нам нравятся, то мы ищем подвоха. Не может так просто фартить. Но после мы верим, что магия все же случается, когда даже без слов получается нам говорить.